Кафе у камина приглашает в гости всех, кто хочет уютно провести время, оценить блюда русской кухни, отдохнуть от повседневной суеты под приятную музыку в хорошей компании. Кафе встретит вас располагающей обстановкой, доброжелательной атмосферой и приветливым персоналом. Одним словом, всем, чтобы вы могли почувствовать себя как в сказке. Если у вас был трудный день, забудьте неприятные мысли, отбросьте насущные проблемы и приходите к нам. Вы можете заказать столик и хорошо отдохнуть небольшой компанией, а можете снять весь зал и повеселиться от души. В нашем кафе можно заказать проведение свадеб, фуршетов, банкетов, корпоративов и деловых завтраков. Хорошо владея секретами традиционной русской кухни и зная современные тенденции в развитии кулинарной моды, персонал кафе гарантирует индивидуальный подход и первоклассный сервис для всех своих клиентов. Ждем вас по адресу: город Макарьев, улица Дорожная, дом 30.